сгорел. Чё ты? Это куда? Клёво деревья. Иди, блядь. Может, пожарникам позвоним? Позвони. Бесплатно будет с мобильного? Не знаю, буду я свои деньги тратить. Ради какого-то пожара буду тратить свои деньги. Ну и подумай, что тут все сгорит. Да, прикол, сейчас тачка взорвется, мы отрубимся и... Бедные, бедные. Давай пробежимся на слабо. Прикол завтра всему классу. Давай на слабо Давай, пробежим. раз, два, три. Здорово. Нет. Да, это клево. Я не знаю, там есть бензин или нет. Вроде весь бензин. Снимай, давай, перекачаешь. Что ты попала? Маша, пока находи! Мы такие очевидцами будем с тобой. Звони, 100 тысяч получим. Это сейчас бензин будет и рванет. Я потом куда-нибудь на очевидец выложу. Да. Да, давай, такие взорвутся, типа мы очевидцы. А кто поджег? Я? Надо снимать. А кто поджег? Сейчас взрослые называются. Нет ли мои дети? А когда подожгли? Еще это сгорится. А это Жигули, который там стояла. Давно очень. Не бензин остался. Шины уже все сгорели. Еще не... Один раз взорвалось. Кто поджег? Давай я к ней подбегу. Давай на слабо я к ней подбегу. Шашлыки, давайте.